Привет всем! Итак, немногие из вас знают, что, наверное, с лет 14 я начал писать песни, стихи, и у меня есть, в принципе, в задумках рассказы, сказки. Вот. Я долго собирался, ну как это сказать, писать. Писать это нудно. Писать нужно рукой, там на бумаге, либо печатать, там, ну, там можно, конечно, диктофон завести, можно на диктофон все это записывать, но почему-то что-то как-то не клеилось у меня. Вот, и, ну, сегодня я все-таки сделал, или хочу сделать, так можно сказать, первый шаг и рассказать сказку. В этой сказке есть очень такой тонкий намек. Вот. Но я надеюсь, для детей это будет сказка, а для взрослых это будет намек. Вот так. Когда-то очень давным-давно, когда люди еще жили в пещерах, жила одна семья. Вот. Это был юноша, девушка. У них вскоре родился ребенок. Ну, так как женщина заниматься должна очагом, воспитанием ребенка, вот, юноша всегда уходил на охоту. Он мог пропадать там, неделями, месяцами, вот, и все-таки приходил с добычей, он приносил мясо, там, разные фрукты, коренья, вот. И настало то время, когда уже ребенок подрастал, и у них начались какие-то отношения строиться, ну, не очень. Ей постоянно хотелось чего-то большего. Она хотела другую пещеру, другие какие-то цветы возле входа своей пещеры. Она говорила о том, что хочет очень, чтобы он убил большого мамонта. С этой шкурой он мог сделать для нее шикарнейшее пальто. Вот. Ребенок смотрел на них, он не понимал этого, он просто слышал каждодневные скандалы и часто плакал. Вот. И исходя из всего этого, он думал, долго думал и сказал: жена, я ухожу на охоту, меня не будет очень долго. Я хочу исполнить твою мечту, хочу убить мамонта. Но тебе придется остаться одной. И он ушел. Он долго очень шел по лесу, шел по горам. Он встречал разные равнины, там, где он еще до сих пор не был. И так в своем походе он провел, наверное, месяца 2. И наконец-то он добрался до высоких деревьев и увидел на горизонте первых мамонтов. Он решил, что ему нужно дождаться темноты, он подкрадется к стаду и обязательно убьет хотя бы одного мамонта. Но для того, чтобы ночевать где-то, дождаться ночи, ему нужна была пещера. Он осмотрелся вокруг, и его взору попалась пещера, которая была укрыта густой растительностью. Он пролез через эти все иголки, вот, и попал в пещеру. Она была темная, пыльная, грязная. В ней не было ни одной птицы, но ее
пол был услан листвой. Это теплая пещера, подумал он, и решил все-таки остаться там. Он нашел дрова, он обложил кострище, развел костер. Пещера начала нагреваться. Но пещера была непростая. Пещера — это была заколдованная душа юной девушки, которая когда-то любила парня, которого звали Ветер. Вот. Но их любовь не суждено ей было состояться. Ее заколдовали в пещеру, а он, Ветер, каждый вечер к ней залетал, пытаясь как-то с ней разговаривать, но она с ним вообще не общалась. И вот, когда наступил вечер, пещера довольно-таки нагрелась, он выспался, осмотрелся, решил убраться в этой пещере, вымел всю пыль, переложил камни, сделал полочку, сделал лежанку. И дальше он просто прилег думать о том, как он все-таки сможет словить этого мамонта, и уснул. А пещера за ним постоянно наблюдала. Ей понравился такой парень, он домовитый, хозяйственный. У него мысли были постоянно о том, как можно принести мясо в свой дом, как можно больше добычи сделать. И она очень хотела, чтобы он остался в этой пещере. Она не хотела его отпускать. Но он все-таки ушел на охоту. Он не стал нападать на целое стадо, гнать его к обрыву, потому что он был всего лишь один. И он решил просто сделать яму. Выложил на нее очень много веток, а в яме поставил колья. И притворившись диким зверем, как бы он на себя одел такой, можно сказать, халат из листвы, вот, он выскочил в сторону мамонтов и дикими криками начал гнать их в сторону ямы. Старые мамонты, они были умные, они уже что-то догадывались, что что-то не так, почему какой-то куст бежит за ними, кричит. Вот, и они просто в сторону ушли. И был один молодой мамонт, которому было очень страшно. Он просто бежал прямо, куда его гнал этот куст, туда он и бежал. Он упал в яму и разбился о колья. Вот. Утром парень достал мамонта, взял мясо и пришел в пещеру. Он подумал о том, как же он будет нести такое большое количество мяса и шкуру. И опять уснул в пещере. Утром, когда он проснулся, выглянул с пещеры, на дороге был снег. Было очень холодно. Он сказал: мне повезло, значит, мое мясо может замерзнуть, а шкура я могу накрыть просто свои сани, сделанные из дерева. И таким образом я дойду до своей хижины, принесу мясо
свой дом. Он так и сделал носилки, положил кожу мамонта, вот, уложил мясо, мясо замерзло моментально. Но он оставил один кусок себе подкрепиться перед дорогой. Он распалил опять костер, пещера начала нагреваться, теплый уютный воздух. После еды его разморило, и он начал засыпать. И здесь, когда он спал, залетел в пещеру ветер. Ветер начал с ревнивостью смотреть на него и на то, как пещера его укрывает, закрывает сквозняков от снега. Она добавляет, пока он спит, трава в его костер. Костер никогда не потухал. И ветер подумал, значит, да, он тебе нравится. Пещера. Я его убью. И он начал с очень сильной такой скоростью мотаться, кружить по пещере. И этот костер начал все сильнее и сильнее становиться. Пещера начала нагреваться. Ее камни начали лопаться. И парень проснулся от дикого треска. Он подумал, что пещера сейчас осыпется, и выскочил с нее. Так и произошло. Пещера рассыпалась. Ветер вылетел с нее, развеяв пыль и мелкие камни. А парень взял свое вожжи и поехал с ними домой. Он опять-таки долго-долго шел, тащил это мясо со шкурой. И наконец-то он увидел свою хижину. Когда он вошел в свой дом, его очень тепло встретила жена. Она соскучилась. Руки ее были очень грязные. Ей непривычка была оставаться одной с ребенком. Ей приходилось самой ходить за дровами, полить костер, ловить уток, там, искать яйца, для того, чтобы хоть как-то прокормиться, пока нет мужа. И она так была его рада видеть. Она его обняла и сказала: мне не нужна шкура. Самое главное, что ты пришел. Но она, конечно же, была рада в глубине души, что парень сделал то, что обещал. Но для нее на самом деле это было не так важно. Важно было то, что он просто вернулся. Мяса этого им хватило очень надолго, до весны. Из шкуры мамонта он все-таки сделал для нее плащ. А ребенок рос, вернее, и смотрел, как его родители радуются. Они каждыми вечерами разговаривали, он рассказывал о своих приключениях, о том, как он убил мамонта, в какой странной пещере он находился, и что она как-то рассыпалась. А далеко там, где была пещера, осталось просто пустое место. Ветер разметал все щепки, всю пыль. В поисках души он поднимал полностью все вверх. Он пытался восстановить пещеру, вернуть ее, но, к сожалению, ветер не мог этого сделать. Его стихия только разбрасывать, носить все по сторонам, раскидывать, и более того. И так он остался один. Парень с девушкой и с ребенком остались вместе. На этом сказки мои конец. Пусть каждый представит, что случилось с ними. Всем спокойной ночи.